Добрый день, мои дорогие. Села пить чай, уже это вторая кружка. Думаю, включусь. Пришла из Посуда Тут, магазин. Ну, это сеть магазинов посудных. Я думаю, это есть во всех городах. Купила кастрюли, 2 блюда и 2 подушки. Вот кастрюли вот только осматривала без изъяна, потому что в коробках так показывают 2 кастрюли. Ну, обычные, конечно, кастрюли. Но это большая. Ну, а блюдо потом как-нибудь покажу, если это интересно. Везде одно и то же продают. Пришла, закашлялась, кашель сухой. Все кашляют, в магазине кашляют, на улице кашляют, и в масках кашляют, и без масок кашляют. У всех сухой кашель. Вот, выпила 1 кружку, теперь 2. Думаю, включусь, немножко поговорю. Здесь мята и мед, больше ничего нет. Мята перечная, чайная ложка меда. Был бы лимон, очень хорошо лимон, сок лимона. Сухой кашель – это неприятное, порой болезненное состояние. Вот, и сухой кашель, и лечение бывает сложное, бывает быстро проходит, но это очень редко. Но мы хотим, конечно, чтобы быстро все прошло. Вот, и обостряется оно обычно в вечернее и ночное время. Я помню замечание, что я очень тихо говорю, поэтому я стараюсь говорить сегодня громко. Постараюсь не скатиться опять вниз. Я постепенно все равно скатываюсь на тихий разговор. Вот обостряется вечернее и ночное время. Вот. Что мешает человеку дышать полноценно, полностью. Сухой кашель, конечно, короткие сроки невозможно излечить. Вот. И лечение обычно направлено на то, чтобы спровоцировать отделение мокроты и превратить сухой кашель во влажный. Конечно, расскажу не о медикаментозных лечении, а об эффективном лечении сухого кашля травами, ну и другими продуктами. В аптеках советуют грудной сбор. Что туда входит? Это хороший сбор. Туда как раз входят травы, которые разжижают мокроту и также оказывают противовоспалительное действие. Такие травы туда входят. Среди них, например, листья мяты перечной, вот, мати-мачехи, душица, подорожник, шалфей, корень солодки и так далее. Хочу про зверобой сказать. Хорошо разжижает мокроту. Но также используют для лечения и с бронхитами и с астмой. Душица способствует также отделению мокроты, разжижению и тем самым устраняет сухой кашель. Сухой и влажный кашель. Такая душица. Так как листья душицы содержат необходимые витамины в листьях. Мята перечная борется эффективно с сухим кашлем, ну и просто с кашлем. Оказывает противовоспалительное действие, справляется с простудными заболеваниями. Мои дорогие, в ней содержится в мяте ментоловое масло лучше. Мяту комбинировать с другими травами и продуктами. Например, берете, вот как я, чайная ложка перечной мяты на стакан кипятка.
Вот дать настояться. Затем эту траву убрать, листочки. Вот. Добавить 1 чайную ложку меда и столовую ложку, можно 2 столовые ложки свежевыжатого лимона. Пить теплую, горячую перед сном. Также мята обладает успокаивающим свойством, действием. Помогает при бессоннице, восстанавливает нервную систему, мята перечная. Ну и напомню, что при любых простудных заболеваниях необходимо обильное питье. Видите, что как. Хочу также напомнить о багульнике болотном. Это вообще, если есть легочные у кого-то заболевания, бронхиты, ну, это лидер в борьбе с кашлем любой природы. Вот. Хочу напомнить об ингаляциях. Конечно, картофель, конечно, травы зверобой, ромашка аптечная, шалфей, сода с чесноком. Чеснок измельчается, добавляется в кипящую воду, где-то на литр, где-то надо чайную ложку с горкой. И сода, столовая ложка. Сразу приступать к ингаляции. И хочу сказать, что хорошо добавлять несколько капель масла. Время заканчивается почти. Несколько капель масла, это улучшает отход мокроты. Вот. Далее сок лимона и мед по полстакана каждый. И, значит, по 2 чайные ложки 5-6 раз в день. Это, как правило, помогает эта смесь быстро. Перед употреблением взбалтывать, повторю, полстакана сока лимона, полстакана меда. Очень эффективное средство от кашля и от простуды, мои дорогие. Всем здоровья, всем удачи, хорошего дня вам, мои дорогие. Всего доброго.